Сегодня вот переехал на новый объект, будем делать камин. Всем привет, ребятки! Продолжаем строительство камина. Вот установлена дымная топка польского производителя Кратки. Сейчас я покажу. Вот она стоит. Она лет 10 стоит, пока руки до нее дошли. У заказчика сделать. Вот она. Так. Все, продолжение следует. Так, ребята, топка установлена. Все положено. Да. Все ниши вот таким камнем вот обкладываются. Вот он камень. Цвет такой интересный, красный.
Всем привет! Продолжаем строительство камина. Уже осталось немного, доделать до самого верха колпак. Сейчас покажу кондиционные решетки. Производитель кратки. Значит, такие вот решетки будут. Польские. Эти будут ставиться сверху со шторками. Они подороже. А вот эти белые будут ставиться снизу в самом подтопке. Но заказчик не захотел переплачивать, брать такие же, вот, типа медные. Они подороже идут, а эти в подтопке, не видно, наверное, будут. Поэтому решил взять такие. Так, ну все. Продолжаем строить. Так, ребята, вот на сегодня закончили с камнем. И завтра с утра буду приступать доделывать кладку. Камень пускай высыхает, потом швы заделаю специальной заделкой. Как-то так. Так, ребятки, всем привет. Вот практически закончил. Не хватило мне немножко камня на портальный карниз. А так бы уже, в принципе, еще швы заделать немножко на камне. Вот как получилось. Изначально вот сюда думали гранит, но в итоге дороговато. Заказчик решил положить просто камнем. Ну вот и сюда мне не хватило на карнизную. На карниз вот этот не хватило доложить тоже. Надо будет еще ехать. Ну так, в принципе, уже все. Ничего так. А чтобы пыль протереть. Вот, объект закончен.
ребятки. Всем пока. Подписывайтесь на мой канал. Дальше будет интересней.